Младой Дафнис, гоняясь за Давидой, «Постой!» — кричал, «Прелестная, постой! Скажи, люблю, и за тобой гоняться не буду я, клянусь в том Киприды». «Молчи, молчи!» — рассудок говорил. «Оплутый рот, останься!» — говорил. «Ты сердце, скажи, ты сердце мил, ты сердце мил!» — пастушка повторила. И их сердца огнем любви зажглись, и пал к ногам красавицы Дафнис. И страстный взор Давида потупила. «Беги, беги!» — рассудок говорил. «Оплутый рот, останься!» — говорил. «Останься!» И трепетной рукою взял руку ей счастливый пастушок. «Взгляни!» — сказал. «С подругой голубок там обнялись под тенью лип густою. Беги, беги!» — рассудок повторил. «Учись от них!» — Эрот ей говорил. И нежная улыбка пробежала красавица на плаве на кустах. И вот она с томлением в глазах к любезному объятия упала. «Вы счастлива?» — Эрот ей прошептал. «Рассудок, что ж?» Рассудок уж молчал.